В обществе «Газпромдобыча Ямбург» стартовала осенняя прививочная кампания. Вахтовому персоналу и тем, кто работает традиционным методом, ставят вакцины от гриппа. Грипп – это массовое заболевание. Очень быстро распространяется, протекает не всегда легко и опасен осложнениями. В основном это пневмония, самое частое осложнение. Ну и заболевания центральной нервной системы, менингит, менингоэнцефалит. Последние два могут привести к нарушениям зрения, речи и памяти, вызвать эпилепсию. Велика вероятность летального исхода. Вакцина значительно снижает риск заболеть гриппом. Но главное ее достоинство в том, что она практически исключает возможность появления осложнений, даже если человек заразился. При этом заболевание будет протекать в легкой форме. В этом году у нас вакцина Совигрипп, наша отечественная вакцина. Она надежная, хорошо работает, мало реактогенная, мало реакций плохих у людей. После вакцинации, где спустя 2-3 недели, развивается полноценный иммунитет. Прививают всегда в доэпидемический период, где-то надо успеть до декабря. Сделать прививку можно в любой из поликлиник компании в Ямбурге, Новозаполярном и Новом Уренгое. Приходите и прививайтесь. Юрий Грига, поселок Ямбург.